кому кричу я «стой», сейчас как дам тебе клюкой. Отвяжись уже, зараза, а то останешься без глаза. Старуху, старуху, держите скорей, путь преградите до сахару ей. Ишь, как ты заговорила, сама небось мешок купила. Купила? И шо куплю? Я слышка сладкое люблю. Не дура у тебя губа, а я куплю сегодня два. Нет, не купишь, я не дам. Лупить тебя буду по рукам. Вот тебе! Зачем тебе сахар вагон? Заплесневеет в сарае он. Затем. Зачем же и тебе? Лето скоро на дворе. Буду я варить варенье. На три, наверное, поколения. Не языка помело, лишь бы что-нибудь мело, а сама на мотоблоке возила сахар по дороге. 14 мешков с придатком. Чего ты мелешь, супостатка? Убирайся вон с пути, дай же к сахару пройти. Уважаемые покупатели, сегодня сахар закончился. Сколько дней прошло магазина, сахара нет, и дошло все до анекдота. Бабушки со скоростью звука и быстрых ракет на сахар объявили охоту. Должны же оставить хоть что-то, скоро рассвет, сахара нет. И в магазины идем не смело, нужно искать, что-то решать. Но везде словно все заело, сахара нет, сахара нет. Сахар затерялся, не знаем, в каких городах, и уже он стал дефицитом. Может, он лежит и скучает на темных складах, и его едят паразиты. Не боятся ни целлюлита, скоро рассвет, сахара нет. И в магазины идем не смело, нужно искать, что-то решать, но везде словно всем заело, сахара нет, сахара нет. Уважаемые покупатели, в магазины города завезли соль. Стой! Кому говорят, стой! Сахара нет, да хоть соли купим!